Друзья, всем доброе утро, всем привет! Наконец-то свершилось, выбрался я на рыбалочку. Давно не был, уже где-то больше месяца, наверное. Льда у нас таки нет, тепло, везде открытая вода. В общем, выбрался сегодня на рыбалочку, попробую половить карасика на поплавочек в камышах. Вот, из наживки у меня сегодня будет опарыш и червячки. Прикормимся немножечко. Удочку я уже одну свою забросил. Вот она у меня. Забросил в камышики, нашел вот такое место. Уютное, тихое, красивое, в камышах. Закормил здесь окошко. И там окошко закормил. Так что посмотрим, что сегодня скажет карась. Не знаю, как карась, но красноперка здесь точно есть. Летом я ее здесь ловил, ее здесь масса. Здесь не глубоко, где-то 60-70 сантиметров глубина, поэтому сидеть будем тихонечко, разговаривать будем поменьше. Естественно, поменьше шуметь. В общем, рыбачим. Что из этого получится, смотрим. Кстати, друзья, прикупила себе вот такую небольшую лодочку. Называется она Аквамания, в размере 2,40. Маленькая, легенькая, удобная. Первый раз сегодня на ней буду рыбачить. Места, конечно, немного, но ничего. Все поместилось. Удочка, сумка, тренога, штатив под камеру. Туда. Вот так. А водичка-то холодная. Ах, какая холодная. Камыш ходуном ходит. На вот эту удочку даже что-то пару раз поклевывало. Посмотрим, что будет далее. Не карась, конечно, но красноперочка тоже хорошо. Ух ты, какая была хорошая. Крупная.
Хороший размер. Заглатывает. Будь здоров. Хорошая таранушка. Ах ты ж, сбежала. О, какая. Одна в одну. Эх. И заглотила. Елки-палки. Хорошая. Вот такая вся клевала. О, какая.
Непогано оторвалась. Лесочка тонюсенькая. Таранушка. И крючок оторвался. Леска 001. Оторвала крючок. Сейчас перевяжем. Это таранушка. Ребятки, в общем, как вы знаете, на рыбалке время летит быстро. Вот уже и пора собираться домой, 2 часа дня. Что сказать, рыбалочка была, в принципе, неплохая. Надеялся, конечно, половить карасика, но карасик сегодня молчал. Зато красноперочка порадовала яркими поклевочками, и размер очень довольно-таки неплохой. Давайте я вам сейчас покажу, что я сегодня поймал. Смотрите, вот это мой улов. Рыбка, в принципе, неплохая, крупная, хорошая такая тарануха, красноперка. Килограммчика 3 надергал, на жареху будет. В ближайшее время, если лед не станет, выберемся еще на рыбалочку на поплавок. Может, все-таки удастся нам найти карасика. Вот, кому понравилось видео, друзья, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Ну а я с вами прощаюсь ненадолго. До новых встреч. Всем пока-пока.